Так, друзья, раз, меня слышно. Я говорю потише, чтобы не разбудить людей в автобусе. В общем, мы начинаем наше увлекательное трехдневное путешествие. Мы сели в автобус из Будапешта. Наша первая остановка будет в Кракове. Нет, не в Кракове. Где-то еще будет пересадка до этого. В Катовице. А потом из Кракова мы полетим на самолете до Риги, а из Риги опять на автобусе до Москвы. Ребята, поддержите нас. Мы едем в снега, чтобы показать вам, что такое снег. Потому что вы видите, да, вот это зима в Венгрии, дождь идет. Ну кто так Рождество встречает? Неправильно. Все, спокойной ночи. Друзья, мы в аэропорту. Пережили одну ночь. Спроси меня, сколько мы спали. Что? Итак, мы в аэропорту. Пережили первую ночь. Спали часа 2. Может, меньше, не знаю. Выгляжу я... Ты 3 часа спал. Тоже возможно. Ну вот это ты даешь. Ну, конечно, храпел на весь автобус. Вот, сейчас у нас небольшой перекус. Мы садимся на самолет и летим. Пока все в порядке. В Ригу мы летим. Ригу? Да. А вот это что? Что именно? Вот это. Это салат, А вот это что? соус. А вот это что? Это вот пакетик, который можно взять в самолет. Если в этот пакет поставить жидкости, то можно их в самолет взять. Что в этом пакете? Здесь облепиховое масло, потому что я долечиваюсь еще. Знаете, облепиховое масло очень хорошее средство от насморка и воспаления. Вот видите, с собой. Вот, а это на случай экстренной ситуации какой-нибудь. Ранение, например, какое-то в полете случится. Надо же обеззаразить, дезинфицировать рану. А вот что в этом салате? В этом салате курица. О, да. Курица. Соус тоже. Было яйцо. Нет, ну соус не очень хороший. Курица? Курица, было яйцо там. И овощи. В общем, все как я люблю. Осталась самая долгая, но финальная часть нашего пути – доехать из Риги до Москвы на автобусе. Ехать нам 18 часов. Просто сама не могу поверить, что так долго. Ну, да, будем опять ночевать в автобусе, каким-то образом попытаемся там поспать. Не знаю, что из этого получится. И увидимся с вами уже в Москве. Если у меня, конечно, будут силы подключить микрофон к телефону и снять что-нибудь. Вот. Что вам рассказать про Ригу? У нас тут есть час-полтора, чтобы немножко перевести дыхание. Вот мы зашли попить чая, согреться после такой мокрой погоды. Прогулялись 100 метров по предрождественскому
волшебному городу. Перекусили на автовокзале, тоже успели. Вот. Ну а сейчас после чая сразу пойдем в автобус. Увидимся в Москве. Мы еще не в Москве. Количество синяков под глазами равно количеству часов сна. Запасы еды закончились, запасы воды закончились, и мы все еще едем. Мы должны были приехать в Москву к 2, я надеялась, что даже раньше, но в итоге мы приедем, не знаю, к 6, к 8, или может быть даже позже. А все потому, что мы очень долго переходили через границу с Латвией. Очень долго, ребята, 8 часов или 7 часов мы там переходили через эти границы. Сначала через латышскую, больше, ты считаешь? Потом через российскую, там с собаками проверяли наши сумки. Слава богу, у нас в этот раз нет большого багажа, только ручная кладь. Но, тем не менее, это заняло очень много времени, потому что в автобусе много людей. Каждого нужно было проверить. В общем, знаете, я уже много раз представляла этот момент, как я въеду в Россию и что я почувствую здесь, да? Радость, может быть, трепет, возбуждение такое. В итоге все, что я чувствовала там на границе, когда мы пересекли границу с Российской Федерацией, это усталость, боль в ногах. У нас тут, видите, палата. Я не договорила, тогда я чувствовала усталость и досаду, обиду какую-то. Так хотелось уже побыстрее все это сделать, возможно. Сейчас я чувствую, что я чувствую, не понимаю. Спать хочется. Спать хочется. И снег, вот снег это здорово увидеть. Светло так, хотя небо заложено облаками. Ну, радость какая-то присутствует, конечно, но я как представлю, сколько нам еще ехать до дома, я просто начинаю сходить с ума. Ребята, не уверена, что сниму что-нибудь из Москвы, потому что, как вы понимаете, силы у меня уже все. Это я 0 показала. Все, ребят. Вот такое путешествие, 3-дневное. Класс. Привет, друзья! Все в порядке, мы живы, мы на месте. Мы приехали еще позавчера. Извините, что не сняла ничего из Москвы, просто, как вы понимаете, это был уже 3-й день нашего пути, у нас не было сил совсем, мы не спали 2 ночи, и нам просто хотелось побыстрее доехать до дома. Но, по-моему, я немножко сняла кусочек Москвы. Если да, то я его здесь вставлю. Но сейчас мы уже дома, все в порядке, и мы даже успели сделать временную регистрацию в ФОМе.
и приготовить шашлык. А сегодня у нас с вами очень ответственная задача — нарядить елку, украсить елку. Вот наша красавица елка, а вот игрушки, которые у нас есть в арсенале. И вот главная игрушка. Но наша с вами цель — нарядить елку так, чтобы Мурка, а это Мурка, вот, знакомьтесь, чтобы Мурка не залезла на елку. Дело в том, что Мурка очень любит залезать прямо на верхушку. Видите, верхушка даже немного сломанная уже. Поэтому у нас с вами есть специальные инструменты. Колючий коврик и фольга. У нас есть предположение, что колючий коврик и фольга помогут нам сделать так, чтобы Мурка боялась елки. Но мне что-то подсказывает, что это работать не будет. Здравствуйте, Мурка. Как вы готовитесь к Новому году? Угу. Смотрите, не кусает меня пока. Молодец, какое нежное куш. Ай, нет, все. Это называется гирлянда. Угу. А это шары. Еще у нас есть дождик и вот такие колокольчики. Наверное, это тоже гирлянда считается. Как я и предполагала, Мурке наплевать на фольгу. А ты ножницы не брала? Я брала, вон они лежат на столе. В общем, Мурке очень хорошо и с фольгой тоже. Гирлянды на месте. Теперь предлагаю вешать шары. Ну что, пойдемте немножко с вами прогуляемся, освежимся. Сегодня на улице не так уж холодно, на самом деле приехали мы в такую не холодную зиму. Сейчас за окном, по-моему, -5, -6, может быть. Но я мерзлявый человек, поэтому одеваюсь я очень тепло. На мне сейчас футболка. На футболке вот этот свитер или худи, не знаю, называйте как хотите, шарф теплый, колготки. Так, ну я вам не буду колготки показывать. Так, ну вот, всех выгнала. Так вот, на мне колготки показывать не буду. На колготках штаны, джинсы обычные, носки, зимние ботинки. Сейчас еще будет шапка, варежки на руки и, конечно, зимний пуховик. И все. Вот. Ну, такой нормальный вариант, не супер утепленный. Хотела надеть валенки и прям показать вам. Но не буду врать, в валенках-то я не хожу по улице. И валенки здесь такие огромные. Максимум я могу в них выйти вот во двор.
снег почистить. Какой снег почистить? Господи, я же не чищу снег, ладно. В общем, одеваемся, идем смотреть снежную зиму. Ой, ребята, угадайте, какое блюдо сейчас мы будем делать. Давай, можешь открывать. Опа! Это тесто. Оно стоит уже 2 часа. Я проспала и не участвовала в его создании. Это начинка, яйцо с луком. И еще 2 начинки сейчас в процессе приготовления. Ребята, это будут пироги. Это что у тебя в руках? Fenyítőeszköz. А ты русское слово знаешь? Нет. Для этого? Скалка. Это называется скалка. Итак, вот у нас есть шарики из теста. Теперь мы берем такой шарик, берем скалку и раскатываем шарик в такой блин из теста. Интенсивненько. Так, мои руки уверенно выглядят в кадре. Похоже, как будто я готовлю пирожки часто. Фома, что-то не отвечаешь-то. А это вопрос был? Каждый день. Ну, такой вот у меня кривоватый блин получился, но ничего. Дальше берем начинку. Доброе утро! Сегодня 31 декабря, а это значит, мы провожаем Старый год, 2022, и ночью встречаем Новый год. Планы у нас очень спокойные, домашние. После 2022 года, который принес очень много перемен, очень много эмоций разных, хочется встретить Новый год в спокойной домашней атмосфере. Дом украшен, елка наряжена, продукты куплены. Осталось сделать новогодний стол, приготовить новогодний стол, приготовить себя немножечко, погулять, отдохнуть. Ну и все, и встретить Новый год. Я подвела свои итоги 2022 года. Планы на Новый год уже составлены.
Ну и да, остается немножко отдохнуть. Вот такие короткие новогодние каникулы получились у нас в этом году. Короткие, потому что большую часть времени, наверное, ну не большую, но большую часть времени заняло само путешествие. Как вы поняли, дорога была очень-очень долгой. В общей сложности мы провели в автобусах и самолетах 5-6 дней, туда и обратно. Это очень много. И были в России, ну, чуть больше недели. В общем, 50 на 50 примерно по времени получилось. Плюс часть с того времени, что я провела в России, я проплакала, потому что было очень много таких трогательных, эмоциональных моментов, мы там все соскучились. Ну, конечно, такие самые искренние, трогательные, эмоциональные моменты не вошли в видео, потому что, ну, там не до телефона и не до того, чтобы что-то снимать. И само празднование Нового года толком я и не успела снять. Но, надеюсь, хоть что-то интересненькое попало в этот влог. Да, дорога была долгая и трудная. Из минусов это долго, и ты дико устаешь после такой дороги. То есть это путешествие выматывает, и нужно потом целый день отлеживаться, как-то отдыхать, приходить в себя после такого путешествия. Из плюсов я наконец-то дочитала 2 книжки, которые долго уже не могла дочитать в течение семестра. И еще один большой плюс: за время просто пути мы, пусть проездом, но увидели Польшу, Латвию, Финляндию и Австрию. И вот в данный момент, например, я в Вене. Мы решили остановиться здесь на пару ночей. В этом году очень теплая зима. Так получилось, что мы приехали в Россию, привезли с собой тепло. Температура не опускалась низко, была чуть ниже нуля все это время. Снега тоже мы не увидели такое огромное количество. Ну, снег был, но было больше. И вот когда мы как раз уехали, началась метель, снегом опять все замело, температура пошла вниз. Ну, в общем, мы приехали в тепло. Поэтому мы не успели покататься на лыжах, чего я очень ждала, что было запланировано у нас, но не получилось. По такому снегу было неудобно кататься. Но что мы успели в последние денечки нашего путешествия в Россию? Увидеться с моими друзьями, поиграть в карты, поесть пиццу в том месте, которое мы очень любили, когда жили в Москве. Наелись икры на обратном пути. Дело в том, что мои родители передали нам с собой в качестве сувенира маленькую баночку икры. Хотели передать несколько баночек. Мы боялись, что мы не сможем перевезти их на самолете, что в самолетах не пустят. И поэтому одну банку мы съели прямо по дороге, чтобы, если что, было не жалко выкидывать. Вот, поэтому сидели, завтракали в автобусе икрой. Экспириенс классный. Кроме нескольких лакомств, скажем так, мы везем с собой из России, ну, немного, потому что у нас не было с собой много вещей. Без багажа гораздо легче проходить весь этот долгий путь. Но все-таки везем с собой книги. Достоевский. У нас тут Бердяев, смотрите.
Вот, еще приобрела вот такие вот открыточки с изображением Москвы, с изображениями Москвы. Вот, это для моих студентов. Подпишу открыточки. И игрушку маленькую такую, тоже для студентов. На этом все, ребята. Поддержите это видео, если вам нравится такой формат. И настраиваемся на январь. Я запланировала много интересного и полезного на этот месяц. Январь у нас с вами будет насыщенный. Еще раз поздравляю вас с Новым годом. Увидимся совсем скоро. Пока-пока!